Вражение позитивная, игра в принципе хорошая для зрителей. Получилась и туда момент, и туда момент. В принципе, интересная игра. Первый тайм мы рассчитывали так сыграть где аккуратно, не дать свободный зон себя за спиной, потому что знали, что достаточно хорошие квалифицированные такой щехалы у десны И где-то аккуратно сыграли. Но уже когда пропустили первый гол, уже на второй тайм вышли играть более активнее в атаке, более выше встречать и забили. Пропустили, забили. В принципе, я думаю, игра порадовала зрителя и держала в напряжении. Хорошая игра получилась. Ну, единственное, поздравляю, да, с выходом в Премьер-лигу. Хорошая команда, да, с хорошим подбором футболистов, с хорошим тренером. В принципе, желаю только успехов этой команде. Когда-то сам полгода был в этой команде, так что вы не чужая. Но... Игрой довольны, да, конечно. И могли и проиграть, могли и выйти. Там пару моментов Десна нам простила. И у нас были моменты. Но... Считаю, результат закономерный. Получается, полгода вылечился получил травму. У меня была тяжелая травма с коленом. Я полгода не играл в футбол и как бы набирал кондиции. И в августе месяце мне главный тренер позвал в Десну. Да, и я два месяца, в принципе, с сентября месяца, по ноябрь, сыграл, да выражение позитивное и, в принципе, такое все хорошее. Можно вспомнить и партнеры, да, с ребятами такие вопросы. Я со многими был знакомый до этого, и в оболоне вместе играли, и пересекались там в разных клубах. В принципе. Нет, главный тренер был же Рябаконь. Да, уже тогда Кучеренко. Вышел. Когда Рябоконь принял команду, вот у нас ближе уже к сентябрю месяца, он нас позвал. Братья Стайны пришли, я пришел, ну там достаточно большая группа футболистов. Ну, знаете, такого не вечувал, да. Я, я вечуваю горди за свою команду, когда мы выиграем. А за чужой клуб. Он мне ну, не чужой, в принципе, десна, но мой родной клуб ⁇ Болонь. Также я могу про сказать, который 4 года отыграл. Тоже, в принципе, клубы, в которых я играл, вышли в Премьер-лигу, да. Но родной мой клуб ⁇ Болонь, у я уже 15 лет, да, и в качестве игрока, и в качестве здесь тренера. Я только к своему клубу имею какие-то там эмоции.